Цієї неділі християни відзначають одне з найвеличніших свят – Воскресіння Господа Ісуса Христа. Про свято Великдень розповідає далі священнослужитель отець Михаїл. Дорогі брати і сестри, ми стоїмо при двері великого, світлого, святозарного праздника. Одного з величайших праздників, який празднує весь православний світ. Пасхи Христовой, світлого Христового Воскресіння. И, конечно же, этому великому празднику предшествует 40-дневный пост по примеру самого Господа Иисуса Христа, который 40 дней и 40 ночей постился в пустыне, а также 7 дней седьмицы, страстной седьмицы. Это последние дни земной жизни Господа Иисуса Христа. Также в пятницу совершается, вспоминаются страдания Господа Иисуса Христа и самораспятие и смерть. В субботу совершается память, сошествия душою в ад, и там в аду Господь явился, и кто уверовал во Христа как истинную Мессию, Сына Божия, вот, был выведен из ада. Царство Божие было закрыто, пока не пришел Христос, пока не совершилась искупительная всемирная жертва на кресте. И вот светлый, лучезарный праздник Пасхи Христовой. Подготовиться встретить этот великий праздник обязательно овеют, исповедуются, с этой Христовой и там для того, чтобы с чистой совестью, с чистой душою, вот, миротворенным сердцем вот, встретить этот величайший праздник. Служба совершается в вот, 12 часов, начало 12 часов ночи и до утра, и утром уже совершается освящение Пасок. Всего то, что Бог послал нам, нам на сегодняшний день. Пусть воскресший Христос вот, воскресит наши души от греха, вот, прежде всего, дабы в наших сердцах вот, воцарилась благодать Божия, в наших сердцах и в наших душах был мир. Вот э, в семье нашей, в семьях наших было взаимопонимание и любовь. Дай Бог, чтобы и в стране нашей воцарился вот, по милости Божий, мир, благоденствие, э, благополучие.